Доброе утро, уважаемые студенты! Я очень рад вас всех сегодня видеть на нашем уроке по дисциплине общей психологии. Сегодняшняя тема нашего урока касается познавательных процессов, где мы с вами будем изучать, получать информацию о наших каких-то необычных воспроизведениях, воображений, чувств своих, эмоций, и как мы это все сохраняем в себе, и как это мы все воображаем и воспринимаем. Да? И до этого, конечно, я хотел, во-первых, вас отметить в своем журнале, и потом уже начать свой урок. Да? У нас сегодня число 24 мая. Апышева здесь, Авазов Шермухамед здесь, Вапабекова здесь, Джергалбек Кукызы здесь, Джумабаева здесь, Золотарев Николай здесь, так, Исмаилджанова здесь, Исмаилов Дильхушбек здесь, Сюинбаева здесь, Рахимджанова здесь, Сенамона Толкун Кызы здесь, Маратбек Кызайпери здесь и Касымова Назима. Все в сборе, да? Ага. Перед тем, как я начну сегодняшний урок, я хочу немножко пройтись о нашей дисциплине по психологии. Мы с вами уже прошли некий курс по общей психологии. Вы уже знаете, что такое психология, что дисциплина психологии изучает закономерности, факты, механизмы развития психики человека. Также к этому, так как вы будущие специалисты в области общеобразовательной системы, вам необходимо и даже придется работать в школах, в воспитательных учреждениях, где необходимо делиться своими знаниями, правильно? И вам, перед тем, как передавать свои знания, вам необходимо знать психологию, даже найти подход к каждому ученику или каждому воспитаннику. Необходимо для этого нам нужно что? Нам нужны методики исследования применять, да? Это какие методики вы знаете, например? Какие методики вы используете, или вы уже можете, знаете своим знанием? Вы можете рассказать мне? Тесты, например, да? Анкетирование, например, да? Наблюдение, например, вот эти, да, например, да? Вот, молодцы. И опросы, например, можно, автобиографию и так далее, да? Уважаемые студенты, давайте тогда немножко сейчас, чтобы наш урок сегодняшний был таким комплексным, активным, позитивным, я хотел бы для вас начать с урока. Например, тема нашего урока – это познавательные процессы. То есть мы непосредственно работаем с кем? Мы работаем с детьми, с обучающимися учениками, например, которые получают от нас знания, правильно? И перед тем, как начать сегодняшний урок, я хотел бы начать с золотых правил, чтобы наш сегодняшний урок был таким результативным, комплексным и плодотворным. Да? Какие золотые правила мы с вами должны держаться? По очереди можете говорить. Какие правила мы должны соблюдать сегодняшний с вами, чтобы наш урок был таким интересным, например, да? Слушать друг друга, например, да? Молодец. Слушать друг друга, например. Еще. Уважать мнение других. Уважать мнение других. Не стесняться. Молодец. Сейчас. Уважать мнение других. Активное участие. Не стесняться, да? Активно что? Активное участие. Активное участие. Правило поднятой руки, можно, да? Да. Дисциплина. Угу. Еще какое можете правило? Концентрация. Выключить свои телефоны или же поставить на беззвучный режим, да? Это еще?
Не перебивать. Не перебивать. Классно. Надеюсь, достаточно, да? То есть мы с вами сегодня во время уроков будем соблюдать вот эти ниже следующие правила для того, чтобы наш урок был плодотворным и чтобы вы тоже получили максимум информации для дальнейшей вашей жизнедеятельности и своим дальнейшем уроке, да, например. Дилхушбек, ты мне поможешь, чтобы, да, повесить, да, чтобы мы все могли соблюдать и видели, чтобы не забывать время от времени наши, вот скотч у нас, возьми. Можешь сюда взять, вот еще один, на, завешивать я, вот. И второй вопрос, уважаемые мои студенты, что ожидаете вы от сегодняшнего урока? Вот. А что вы хотели бы сегодня научиться, например, да? Вы как будущие преподаватели, вам же необходимы новые методики, например, да? Или же как бы новые каких-то информации о данной тематике. Пожалуйста, делитесь. И я постараюсь во время занятия с вами, например, это поделиться. Давай, Намуна. Общее понятие опознавательного процесса. Угу. Общее понятие. Общее понятие о ПП, я напишу, познавательные процессы. Ага, Николай. Приобретение новых навыков. Приобретение новых навыков. Каких именно, например? Психологии, да? Или педагогики, да? Приобретение навыков. Технологии обучения, да? Я правильно вас понял? Угу. Технологии обучения. Назима, вы тоже хотели, да? Как познавательные процессы помогут нам в работе с детьми. Угу. Как это можно перефразировать? Применение. Применение в дальнейшем, да? Да. Угу. В дальнейшем. Применение на практике. Угу. Применение познавательных процессов на практике. Угу. Классно. Еще. Алия. Углубленное обучение процесса познавания. Ага. Углубленное, можно сказать, как раскрытие, да? Можно сказать, да? Раскрытие темы. Вот, сегодняшняя тема. Еще. Айпери. Роль познавательных процессов в современной жизнедеятельности, да? Можно сказать. Используем ли познавательные данные процессы во время своей воспитания, или же обучения, или же вообще дома, или находясь в обществе, да? И взаимосвязь с личностью, то есть как они влияют на нас. Влияние познавательных процессов на личностное развитие, да? Влияние ПП на развитие личности. Правильно, да? Да. Угу. Достаточно? Да. Правильно? Или нет? Да. Так. Для этого, еще раз поможешь, да? Я бы хотел нарисовать дерево, чтобы вы еще дополнительно написали свои ожидания. Вот я вам сейчас дарю вам всем зеленые листочки, как бы это будет нашими, как вот, можешь поделиться, листочки дерева, да? Знаете. Я нарисую здесь дерево, куда вы можете наклеить ваши ожидания, дополнительные, которые вы еще не высказали, уважаемые студенты. Вот дерево, и она ожидает в данное время ваши ожидания. То, что мы с вами вместе сейчас рассмотрели, это общее, но я бы хотел еще от вас личностное мнение, ваших ожиданий, например, которые вы не смогли высказать, или еще появились другие мнения во время нашего рассуждения. Во втором курсе и дальнейшем вы уже как будущие специалисты в области образования, вы будете выходить на, как бы сказать, на практику, где непосредственно будете работать с учениками разного типа характера, темперамента, поведения. И вам будет интересно или даже немножко трудновато находить пути к их
познавательным процессам, найти общий язык. Вот именно в этой сфере вам необходимо будет помощь наши педагогические и психологические опыты. В связи с этим я обращаюсь к вам, уважаемые будущие специалисты в области филологии, в области общеобразовательной деятельности, чтобы как будущий педагог, как будущий специалист записывали и как бы для себя сохраняли наши опыты, наши методики, которые мы вам с вами делимся. Потому что многие в данное время будущие преподаватели, когда работая с детьми, они затрудняются, они как бы не используют новые методики. Они в этой сфере и приходят, после чего, после практики, они приходят к нам и расспрашивают, есть ли у нас какие-то готовые методички в области образования. Мы, конечно, с ними делимся, но именно во время уроков это будет интересно, чтобы записали вы для себя. Понятно, да? У вас есть? Давайте я буду прочитывать ваши. И если у вас готовы, я буду сразу на дерево лепить. Угу. Значит, я ожидаю изучения новых методик для улучшения познавательных процессов у детей. Ага, спасибо. Еще. Давайте. Я буду зачитывать, и буду, чтобы вместе все слышали, да? Чтобы потом мы к этому шли. Получение новой полезной информации, применение методик по познавательным процессам. То же самое, оказывается, в принципе. Угу. Познавательные процессы как двигатель всемирного программы. Угу. Прогресса, то есть, ага. Извлечь для себя новые методы преподавания. Молодцы. Надеюсь, во время урока и впоследствии я вам это все дам. Так, ознакомиться с новыми эффективными методиками развития мышления. Угу. Спасибо. Так, раскрыть значение психологических знаний повседневной жизнедеятельности человека. Классное ожидание, например, да? Я ожидаю узнать новые методики в области психологии. Я ожидаю получить сенсорные, да? Информацию о путях реализации познавательных процессов, углубленное изучение всех разделов познавательных процессов, применение их на практике. Также, как надо работать с детьми, с новыми технологиями, например, да? И последний, наверное, да? Так, методы и игры познавательных процессов для педагога, узнать свойства для детей. И, конечно же, обратить внимание детей с помощью познавательных процессов и высокие баллы, да? То есть во время уроков, да? Угу. Значит так, работая с детьми, можно сказать, такой трудный, потому что каждый ребенок, каждый учащийся именно в области образования, в первую очередь они бывают закрытыми. Для того, чтобы раскрыть и для того, чтобы войти в область внутренний мир данного ребенка, вам необходимо сперва понаблюдать, узнать, откуда он, локация жизнедеятельности, например, как он живет, родители, кем работают родители, сколько их в семье, например, да, и как он учится, ходил ли он, например, в воспитательное учреждение, например, да, и вот это все, конечно, педагог должен проанализировать, записать в себе в журналах и потом уже находить подходы и передавать знания. Конечно, сразу же передавать какие-то тематики, какие-то задания очень сложно, и дети не могут раскрыться, наоборот, они могут закрыться и как бы вас не импонировать и как бы не подпускать к себе. Для этого нам необходимы разные игры. Например, можно использовать рисуночные игры, например, да, попросить ребят, чтобы они нарисовали любые предметы или какие животные, чтобы они раскрыли и рассказали об этом животных, например. Еще раз попрошу тебя, чтобы ты повесил. Можешь туда повесить. Угу. И идем к следующему. Смотрите, в принципе, мы с вами уже ожидания написали, да? Давайте тогда с помощью ожиданий, в ваших ожиданиях мы все сформируем сегодняшнюю цель урока с вами вместе. То есть вместе с вами мы обозначим цель для себя. Какую цель мы для себя можем сегодняшнего урока получить? Говорите. Что входит в познавательные процессы? Как это сформировать? Сегодняшний урок, цели. Как можно сформировать, Николай?
То, что вы уже говорили, то, что ожидаете от меня новых технологий по познавательным процессам, да, в области обучения, углублить, раскрыть тему познавательных процессов, роль познавательных процессов в современной психологии, да, и так далее, и влияние познавательных процессов в развитии личности. Как можно теперь сформировать ваши же цели? Вот. Расширенное изучение познавательных процессов. Расширенное изучение познавательных процессов и как? Ну давай начнем. Первая цель. Расширенное изучение познавательных процессов. Еще. Второе. Цели. Познавательных процессов педагогической деятельности. Ага. Роль познавательных процессов в педагогической деятельности. Педагогической деятельности. Спасибо. Очень такой насыщенный. Деятельность. Еще. Виды познавательных процессов. В цели они входят? Нет, ну, узнать. Узнать, Какие виды? раскрыть, Да. можно сказать, да? Давайте раскроем, чтобы наша цель сегодняшнего урока раскрыть и узнать, можно сказать, да? Как можно аналогично рассказать узнать? Как можно? Получить, можно сказать, да? Да. Раскрыть и свойства познавательных процессов для дальнейшей Новых методик. для дальнейших использования технологий, да, например, да? Для дальнейших использования, вот. Использование технологий, вот. Еще у нас сейчас раз, два, три цели. Применение на практике. Ну, в принципе, вот у нас уже есть. Вот. Раскрыть виды и свойства познавательных процессов для дальнейшего использования. Еще какие, может быть, цели? Чтобы что? Использовать познавательные процессы в работе с учениками. Угу. Приобретение, да? Приобретение новой информации. ПП для работы с детьми, да? Как вы думаете, работа с детьми, она легкая или очень трудная? Почему? Потому что у каждого ребенка имеет свой характер, и каждому ребенку нужно найти подход. Угу. Подход. Каким образом вы находите подходы? Именно с помощью познавательных процессов, используя познавательные процессы. Использование познавательных процессов еще. Методы исследования, то есть когда мы только приходим в новый класс как преподаватель, мы даем анкетирование, проводим беседу, можем спросить у коллег, что из себя представляет этот класс, как с ним работать, какие ученики здесь есть. Можно через игры тоже. Также почему? Потому что здесь ты одновременно и психолог, и педагог он должен быть таким, давать пример своими знаниями, и при этом ты должен оставаться для них и другом, не теряя уважения в глазах. И они всегда могут к тебе обратиться, должен оставаться еще и родителем, потому что ты несешь ответственность за их знания, Молодец. культуру в этом обществе. Для этого каким должен быть современный преподаватель, можно сказать, в общеобразовательной сфере? На данный момент преподаватель 2021 года или же преподаватель 21 века. Каким он должен быть? Я думаю, что все мы используем, конечно, разные гаджеты, можем использовать какие-то презентательные процессы, например, да, то есть презентательные проектировки и так далее. Но каким он должен быть? Может ли преподаватель, каким он должен вообще в жизни? Давайте. Он должен быть, во-первых, быть уверенным в своих знаниях, то есть он должен настолько их закрепить и читать больше литературы, чтобы если... Читать литературу. Для чего? Для того, чтобы если ученик задаст какой-либо вопрос, ответить на него и направить своего обучающегося. Еще. Может, русскоязычным должен иметь русский язык. Преподаватель 21 века должен быть знать несколько языков. Не только русского языка, и английского, иностранного и так далее. Да? Еще? Желательно, да. Вот мы с Мамулой недавно были на тренинге, нам предоставили компетенции 2025 года, и там несколько критерий звучали вот так. Преподаватель 2025 года, он должен иметь критическое мышление, это важно. Для чего критическое мышление нужно? Создавать новые методики исследования, новые методики преподавания. А под методиков, то, что вы говорите, новые методики, что вы понимаете под методики?
Это, скажем так, новые учебники, новые игры, как вы говорите. Вот, допустим, сейчас все ученики работают только с книгами, которые СССР остались еще. Советские? Да, советские. Ну, я думаю, что классическое знание, думаю, что он нужно или необходимо? Да, это необходимо, но сейчас нужно понимать, что мышление у детей немножко другое, более ориентированное на компьютерные знания. И отсюда вытекает на новые технологии, да? Да, отсюда вытекает еще один критерий, то что преподаватель должен владеть компьютерными навыками. Совместно знать, да? Ага, спасибо. Старания преподавателя от учеников, какие старания, что они должны делать вообще? Плюс еще родители их, да? Семья. Например, в настоящее время почему-то многие родители как бы обвиняют школу и преподавателя, как бы преподаватели некомпетентные, не готовы в области образования, да, и что их ребенок не получает дополнительных знаний. Во-первых, родитель должен сам воспитывать своего ребенка, а не вешать это на учителя. Воспитание идет в первую очередь из дома. Он также должен объяснить ребенку, что учителя нужно уважать, слушать и просто так не приходить и жаловаться, потому что многие ученики так делают, и родители это поощряют и ругаются на учителей. Ну вот мы с вами, спасибо большое, спасибо. В области изучения общей психологии мы с вами уже знаем, что такое психология. То есть психология изучает закономерности, факты, механизмы развития человека, да? То есть не зная вот эти закономерности, вот эти факты, мы не можем к ним найти подходы. Также изучая методы исследования, мы как бы уже для себя рисуем уже готовый психологический портрет об нашего оппоненте, да, который мы исследуем и как бы мы в дальнейшем планируем передать свои знания. Третье. Изучая сознание, мы как бы можем уже с вами, уважаемые студенты, уважаемые специалисты, мы можем определить как бы сознательное состояние и бессознательное состояние. И как психика и каждый нейрон как бы отвечает на разные, например, специфики, например, познавательных процессов, слуховые, двигатели и так далее. Да? И как бы в дальнейшем мы с вами уже изучили, что такое человек, личность и индивиды, мы тоже как бы находим уже пути каждому уже по темпераментам, по характеру и как бы уже помогаем развиваться в дальнейшем. И вот изучая личности, мы переходим плавно к познавательным процессам. Сегодняшний урок у нас как бы тема познавательных процессов. Мы с вами рассмотрим, что такое вообще познавательные процессы. У меня вопрос зарождается. Уважаемые студенты, знаете ли вы, что такое познавательные процессы? Какие информации у вас есть? Вы на лекции уже прошли, вы уже получали. И сегодня можете поделиться со своими знаниями, что вы знаете о познавательных процессах. У меня такой вопрос к вам. Что такое познавательный процесс? Просто своими словами. Получение информации из окружающей среды. Получение информации. Восприятие новых знаний. Восприятие от окружающей среды, да? То есть вы хотите сказать, это информация о том, что как мы воспроизводим, воспринимаем, живем, думаем, слышим, впитываем, и как бы это все мысля воспроизводим. Еще, своими словами можно сказать, я не буду ставить двойку на это. То есть, если чем отличается познавательный процесс от психическим, даже приведя сравнение, можно дать небольшое понятие. Психически они происходят внутри человека, а познавательные связаны со внешней средой, как мы уже отметили. Взаимосвязь с внешним миром. Взаимосвязь. И есть физические процессы, но связанные с окружающей средой. Таланты, способности. Это и есть познавательные процессы. Таланты, способности. Еще что? Навыки, да? Сохранение информации. Сохранение информации, да? Воспроизведение информации. Сохранение информации. Правильное воспроизведение, да? Еще то, что мы уже говорили. Еще. Как вы думаете, познавательный процесс? Что такое? Думать. Способность думать, Ощущать, мыслить, да? Воображать. Творчество мы входим, мы можем вести творчество сюда. Мы можем с помощью познавательного процесса раскрыть таланты, навыки, творчество, да? изучение человека, можно сказать. Да, изучение
Дополнительное изучение с помощью познавательных процессов, изучение чего? Личности, да? Изучение личности, можем сказать, да? Для чего это я вам все провожу? Для того, чтобы вы во время работы с детьми, чтобы не останавливаясь, вы могли бы использовать такие методики, как познавательные процессы, методы исследования психологии, да, разные игры, анкетирование, тесты, разговаривая с ними во время. Вот, например, великие педагоги, психологи, как Василий Александрович Сухомлинский в своей книге, например, говорит, да, «Сердце отдаю детям», он как бы в первый же день, первой же неделе своего урока он повел своих детей, своих учеников в лес, например, на природу. Да? И во время урока он задавал вопрос такого личностного характера. Как ты воспринимаешь, например, облако? Почему ты думаешь, что, например, элементарный листок становится от зеленого цвета, например, оранжевого, например? Во время этого каждый ученик, он как бы делится своими воображениями, иллюзиями и как бы мыслями, и он как бы на ответ, записывая, он находил пути, и он уже знал подходы каждому ученику. То есть, что я хочу этим сказать, как будущий педагог, как будущий преподаватель, вам тоже понадобятся данные методики. Понятно, да? Познавательные процессы вы уже раскрыли. Давайте теперь я тоже немножко вместе с вами прочту, да, например, что такое познавательные процессы, уважаемые студенты. Смотрите, значит, что такое познавательные процессы? Познавательные процессы – это все мы имеем возможность что делать? Смотрите, воспринимать красоту. Каким образом? Свет, да, какую-то природу, например, можно сказать, да, здание, например, можно сказать, да, красоту, мы можем это все воспринимаем и как бы анализируем, правильно? Также чувствовать запах цветов, например, да, запах приятного, можем разделить, например, да, также анализировать, например, события и свои поступки, например, забывать плохое, и, например, запоминать хорошее и многое другое. Это дано кому? Дано личностям, у которых, например, можем использовать свои сознания, например, да, которые мы как виды Homo sapiens, то есть, можно сказать, самый умный человек, умный как бы в сознании, который, да, может проанализировать. Также познавательный процесс – это благодаря чему мы имеем такую возможность, это возможность обеспечивать нам что? Познавательные процессы. С помощью познавательных процессов мы узнаем мир, воспринимаем это все, да, в себе и как бы воспроизводим. А что такое познавательный процесс? Давайте вместе, например, определим. Значит, смотрите, познавательный процесс – это психические явления, то есть это в нас, которое имеется в душе, да? Хотя мы это не осознаем. Именно что я хочу сказать, дети пока они не знают, что такое психическое явление, и они не знают, как их использовать. Для этого мы с вами, как к помощи, как десанты, можно сказать, новейших образовательных деятельностей, мы можем помочь и как бы проявить, раскрыть его и дать понятие, что это такое, да? Также обеспечивающие непосредственно в своей совокупности познание, то есть это мир, это черное от белое, например, да? То есть восприятие информации, например, сколько человек участвует, почему они к этому идут, например, почему они это делают, или же, например, воспроизводят. И, конечно же, ее переработку и хранение с дальнейшим использованием. Например, если вам задам вопрос, вообразите себе, например, фрукта лимона. Что у вас появилось? Кислый. Кислотность, еще желтый цвет, ага, круглый, овальный, да, например, да, еще бугры, например, да, есть два вида лимонов, да, еще. То есть, смотрите, сперва определение пишите, что такое восприятие, почему она используется, почему она в виде, то есть в числе познавательных процессов и видов, для чего, как мы будем использовать, да, все, да. У вас вопросы есть? Николай, нужна помощь? Нет. Все, да? То есть, смотрите, работая, уважаемые студенты, работая с детьми,
как вы будете в дальнейшем использовать эти познавательные процессы. Можно использовать свои навыки, можете тоже как советы, как, например, в будущем, можно даже предоставить новые методики. Да? Давайте, начинаем. У нас время 10:47, так, начнем презентовать в 10:52. Время пошло. Итак, уважаемые студенты, давайте, пока мы уже время, соблюдать время необходимо, да, во время уроков. Это первое правило нашего урока. И начнем с первой группы, то есть Намуна и Назима уже по познавательным процессам внимания, они уже готовы. И по очередности будем презентовать. Уважаемая группа, после презентации вы можете задавать вопросы и получать для себя информацию дополнительную, да? Все, давайте начнем. У нас тема внимания. Внимание. Да. Внимание – это избирательная направленность восприятия на тот или иной объект. Хотелось бы перечислить некоторые критерии внимания. Это внешние реакции, сосредоточенность, интерес и избирательность. И от критерия избирательности у нас вытекают виды внимания. Существует два вида внимания. И эти виды – это произвольное. Произвольное – это у нас само машинально получается, например, тот же яркий цвет одежды, громкие звуки, яркий цвет цветка. Также есть функции внимания, это обнаруживание сигнала, то есть к тому же относятся и вот эти громкие звуки на светофоре. Вот почему именно сделан светофор, возьмем обычный пример из жизни, устроен так, что красный цвет уже идет реакция, то что нужно останавливаться и дать место пройти машина. Также замещение информации. Благодаря вниманию вытекает эта функция замещения информации. Молодцы. Также есть некоторые свойства внимания, на которые мы обратили внимание. Это распределение внимания. Также концентрация внимания, которая очень сильно помогает ученикам в освоении какой-либо темы. Ведь известно, что дети, которые в начальных классах чуть хуже успевают, у них очень низкая концентрация внимания. Из-за этого часто родители дают им такие специальные витамины омега-3, чтобы они были более усидчивыми. И у них была повышенная концентрация. Даже тут идет связь с педагогикой и взаимосвязь. Психологией. Также еще некоторые свойства – это переключение внимания, то есть очень часто мы можем заниматься одним делом и непроизвольно или же произвольно, как сказала Намуна, переключаться. Также еще одно свойство – это устойчивость внимания, которая также вытекает с концентрации. Спасибо. В принципе, все, да? Да. То есть у вас есть у команды вопросы по поводу внимания? Позвольте. Да, Алия. Внимание, вы сказали, делится на два, да? Да. Это виды, два вида. А в общем, насколько держится внимание? У внимания несколько критериев. А вида только два – произвольное и непроизвольное. Просто есть еще есть послепроизвольное. Дополнительная информация. То есть можно использовать произвольное внимание, определить, да, и непроизвольное. И Алия как раз сказала, совместно послепроизвольное. Послепроизвольное. Но в некоторых источниках его не указывают как определение, так как это уже идет не как внимание, а уже биологический процесс человека. В это время, как я, конечно, соглашусь с Алией по поводу третьего вида, вы можете сюда добавить послепроизвольное внимание, потому что маркер можно? Вот. Работая с разными личностями, работая с такими, можно сказать, локациями, у каждого человека необходимо, может быть, мы где-то не проглядели, например, да, уходчивость, например, да, устойчивость ребенка, мы можем использовать даже еще, обращать, очень произвольно. Спасибо. Давайте поаплодируем первой команде и оценим. Они все-таки первые, да, и все-таки трудно, да, выходить первые. Спасибо. Давайте. Садитесь. Второе. Ощущение. Кто у нас был? Значит, первый вагон паровоза у нас уже наполняется, да? Вот у нас, значит, внимание у нас уже
имеется информации, первый вагон. Спасибо, девочки. Итак, Николай, вы будете, да, презентовать? Вот вам. Угу. Спасибо. Давайте. Начинайте. Человек в своей жизни ведет активное исследование окружающей среды. Это происходит вот по познанию мира. И оно имеет два уровня, один из них это чувственный. Мы относим ощущения и восприятие. Спасибо. Ощущение – это познавательный процесс, являющийся отражением, так сказать, отдельных свойств предметов или явлений, непосредственно воздействующих на органы чувств. Еще в начале прошлого века английский физиолог Чарльз Шерингтон выделил 3 основных вида ощущений, которые мы с вами сейчас разберем. Первый вид – это экстероцептивные ощущения, то есть ощущения, которые возникают при воздействии внешних раздражителей на анализаторы человека, расположенные на поверхности его тела. То есть к ним можно отнести, к примеру, тактильные ощущения. Тактильные ощущения. Осязание. Осязание. Также может быть, например, зрение, обоняние, слух и так далее. Да. Спасибо. То есть это уже все входит в экстрарецептивные ощущения. Спасибо. Второй вид ощущений – это проприоцептивные. Они отражают движение и положение частей тела человека. То есть, когда мы ощущаем, как мы двигаемся. И третий вид – это интероцептивные ощущения. Это такие ощущения, которые отражают состояние внутренней среды организма человека. То есть, например, это могут быть боли в сердце или боли в животе. Есть что-то фразеологизм, бабочки в животе. Да. Какого-то рода это тоже можно отнести чувственные. к интероцептивным ощущениям. Также ощущения по времени, так сказать, возникновения могут быть актуальными и могут быть неактуальными. Вот к неактуальным можно, к примерам, отнести такое ощущение, как фантомные боли. Например? Явление, когда болит ампутированная часть тела. То есть самой части тела уже не существует, но боль на ее месте почему-то существует. Есть. То есть про ощущения вам понятно, да? То есть она, оказывается, делится на 3 вида, да? То есть это экстероцептивные, которые мы сверху, да? И проприоцептивные, которые отражают движение, положение, то есть наших положений частей тела и так далее. И интероцептивные, это когда изнутри мы ощущаем какие-то боли, недовоги и так далее, да? Спасибо. Второй группе тоже поблагодарим. Давайте вместе. Команда у нас восприятие, да? Восприятие. Восприятие – это познавательный процесс, формирующий субъективную картину мира. То есть это когда, например, если мы держим какую-то книгу, то мы понимаем, что какой она плотности, веса, размера. То есть мы это все воспринимаем. И у нас в голове появляется субъективная картина того, что мы держим. Это отражение предмета и явления в целом при его непосредственном воздействии на рецепторы органов чувств. То есть это наше тело, рука, все это. То есть мы, держа книгу, как бы уже для себя воспринимаем, что это какой-то предмет, да, из бумаги или же из дерева, который с помощью наших рецепторов, наших ощущений и как бы внимания и как бы осязаний мы как бы для себя делаем, анализируем, да, что это предмет такого деятельности, да? Также у восприятия есть виды восприятия. Самый простой вид – это зрение, слух, осязание. То есть, например, мы видим перед собой картину, и мы уже воспринимаем, что это перед нами стоит картина, нарисованная кем-то и так далее. А слух, когда мы, например, что-либо слышим, какой-нибудь звук, то мы тоже его воспринимаем, и также осязание. Второй вид – это кинестетический, то есть это ощущение движения. То есть это, например, объект изменяется в положении, во времени, и это и есть вот кинестетический. Человек является кинестетиком, то есть человек обладает такие ощущения, да? Да,
Аудиальное восприятие – это восприятие с помощью Звуки и так далее. Зрение. И сложный вид, когда одновременно и визуальный, и совместно общие. Да, много, они все вместе. И восприятие еще можно сказать, как это вторая стадия познавательных процессов, которая происходит после ощущений. Да, Спасибо. мы для начала все это ощущаем, и только потом уже мы воспринимаем новую информацию. Анализируем. Вторая стадия. Также есть свойства, это предметность. То есть предметность появляется не в том, что мы просто видим, но мы еще и можем у себя в голове осмыслить, для чего мы можем это применить. Ту же самую книгу мы видим, и также мы сразу понимаем, что мы ее можем прочитать и получить новую информацию. Это и есть предметность. Также целостность. То есть, например, мы сразу воспринимаем несколько, скажем, зрительно-слуховой, когда смотрим фильм. И мы сразу это вместе воспринимаем, и это и есть целостность. Спасибо. Структурность – это благодаря структурности мы воспринимаем предметы или явления в целом. Например, одну музыку можно играть и на барабане, и на гитаре, но все равно мы слышим одну мелодию, понимаем, что это одна мелодия. И константность. Например, несмотря на то, что мы же обычно знаем, что человек какого-то бывает роста, да, и несмотря, смотрим ли мы на него издали или вблизи, мы понимаем, что он в таком положении, можно сказать, да, то есть плотность нет. Роста или даже веса и так далее, да. Воспринимать. Да. Все? Спасибо. У вас есть вопросы? Нет. Нет вопросов. Все понятно, да? Алия, у вас вопрос есть? Нет. Спасибо. К следующей команде переходим к правила. Дополнительно я еще вам информацию дам. Следующая команда у нас память. Девушки, осторожно. Давайте. Следующее познавательный процессов видов. Это у нас память. Вот. Начинаем. Память. Память – это система запоминания, забывания и воспроизведения полученного опыта по прошествии времени. В психологии познавательных процессов память обеспечивает целостность личности. У памяти есть виды памяти. Произвольная память. Когда мы ставим цель что-то запомнить или воспроизводить, то это называется произвольная память. И если запоминание или воспроизведение, в котором отсутствует цель, то это непроизвольная память. И наглядно-образная память на зрительные, звуковые и созидательные образы. Словесно логическая виды памяти. Память на смысл изложения, его логику присущ только человеку. И двигательная память на движение лежит в основе выработки навыков ходьбы, письма или работы. И эмоциональная память на переживания имеет большее значение в жизни человека. Здесь у меня рождаются вопросы, как ученик, как ваш ученик. Уважаемый преподаватель, во время урока по русскому языку вы что-то мне еще дополнительно сказали. Но из-за того, что открытие окна, я еще из-за шума я не смог запомнить то, что вы сказали. А из-за чего я не смог это все сохранить в себе? Как можно понять, и что это, какой это вид памяти? Это непроизвольно. Это непроизвольный, да? Почему непроизвольный? Почему я не мог сохранить это себе, запомнить это? Почему? У него не было цели запомнить это. Но не обратил внимания на память. Еще? Внешние факторы, вот этот шум тоже воздействовал. Воздействовал, да, еще. То есть во время занятия его целевое переключение перешло на что? На внешние шумы, да? То есть как преподаватели тоже в будущем вам необходимо это тоже обращать на это внимание. В связи с этим класс должен быть ярким, очень акустически готовым к занятиям, да, чтобы голосовые речи доходили до каждому ученику, да? Спасибо. И процессы памяти – это запоминание первое. Запоминание – процесс памяти, в результате которого происходит запечатление нового путем связывания его с переработанным ранее. Процессы памяти сохранения, то есть организация и удержание информации. Воспроизведение – процесс извлечения из памяти сохраненного
материал. Все? Можно вопрос? Вопросы есть, да? Что такое кратковременная, долговременная и оперативная память? Это тоже виды. Виды памяти, да? Да. Кратковременная, долговременная. Кратковременная, долговременная и оперативная. Мгм. Вы можете тоже к помощи добавить, да. Кратковременная память, то есть мы понимаем по названию, хранится недолго, то есть 15 минут. Долговременная хранится долго. Оперативная сохраняется в нашей памяти до той поры, пока она нам нужна. Когда нам уже не нужна, она забывается. Спасибо. Еще дополнение. Память и внимание развивается в жизни человека в течение всей своей жизни. Всей своей жизни. Он сохраняется. Память еще развивается с мышлением, воображением. и речью. То есть взаимосвязь между познавательными процессами, да, еще? Ага. Вопросы, да? Вот они сказали о запоминании. Ага. Хотела спросить виды запоминания. Виды запоминания какие? Например, то же самое, то, что она сказала уже, да? Ну, это есть механическое. Механическое еще. Логическое. Механическое — это когда мы просто В заучиваем. процессе, да. Просто заучиваем текст без осмысления связи, а логическое, когда мы улавливаем взаимосвязь и По предметности, Да. по взаимосвязи. Ага. Спасибо. Все, да? Спасибо. Спасибо, Айтери. Спасибо. Вот. Наша тема мышления. Мышление – это возможность получить определенные знания о явлениях, которые нельзя воспринимать при помощи остальных познавательных процессов. Может быть основана логическим, наглядно предпринимательским практике образом. То есть, своими словами, мышление – это что? Мышление – то, что это возможность получить определенные знания, явления каких-то, да, которые нельзя воспринимать. Мы можем просто мыслить, логически воспринимать и как бы думаем с помощью взаимосвязи наших внимания, ощущений, восприятий, памяти и то, что у нас еще есть, мы можем с помощью мышления это все как бы проявлять в себе, анализируя о предметности, да? И какие виды имеете? Виды есть наглядно, действительно, мы только 3. Ага, видов указали. Да, укажем, да? Это наглядно действительное, наглядно образное и словесно-логическое. Наглядно действительное – это решение задач сначала в плане практического. Получается, до этого мы просто практически решаем проблемы, да? А потом только думаем теоретически, рассматриваем теоретически. Образное. Наглядно-образное – это простейшая форма возникновения преимущественно у дошкольников, да? Получается, они как бы не полностью думают, да? Вот, не полностью мыслят, как бы наполовину, не расширенно раздумывают. И есть словесно-логическая. Словесно-логическая способность, это которую нужно развивать. Получается, у нас как бы логика есть, но мы должны его развивать. Да? У некоторых оно рождается развитым, а у некоторых нужно развивать разными, например, уроками, тренингами, чтобы... Для того, чтобы мышление наше развивалось, что необходимо делать, девочки, мальчики? Читать книги, да? Участвовать в разных образовательных тренингах, да? Мелкую моторику необходимо, физические еще что, упражнения, зарядки и так далее, да? Спасибо. Вопросов есть к этой группе? Ага. Что является орудием мышления? Что является орудием мышления? Благодаря чему мы мыслим? Благодаря нашим... Логике, да? Благодаря Речи, информации, получения, да? Восприятие, да? То, что мы получаем, да? Спасибо. Еще? Нет вопроса, да? Тогда спасибо. Поаплодируем. Или после. Вот. И последняя команда у нас, это у нас воображение. Начнем, давайте. Воображение – это психическое, Вот. благодаря которому создаются такие образы, которые человек никогда не воспринимал. С помощью воображения человек способен регулировать свое эмоциональное состояние, хотя бы частично удовлетворять потребность
снижает тем самым возникающую напряженность. И чтение книг развивается воображение. Особенно полезное в том направлении описания персонажей, интерьеры, природы. Также. Вид воображения делится на две подгруппы. Первое, если сказать, на 4. Первое – это активное, то есть произвольное. Второе – пассивное, непроизвольное. Третье – арадуктивное, это творческое. И четвертое – это репродуктивное, то есть воссоздающееся. Активное воображение пользуется... То есть активное воображение мы сами целенаправленно воображаем себе ту или иную информацию. Второе, пассивное воображение возникает спонтанно. То есть ты неумышленно воображаешь себе, да, например, идешь по улице, видишь какой-то плакат, и вдруг ты начинаешь об этом думать. Третье – это Арадуктивное воображение. Воображение – это когда творческие новые образы, создающиеся в реальности. То есть это творческий подход, так скажем. Четвертое – это репродуктивное воображение. Ставится задача воспроизвести ее в реальную жизнь. То есть это, например, как скажем, дома, да? Конструкторы, есть проекты, мы можем отнести дизайны, которые... Да, дизайны в эту часть. Функции воображения, первое, есть тоже 4 функции. Первое – образное, второе – регулирование эмоционального состояния, третье – произвольная регуляция, четвертое – формирование внутреннего плана действия. Также есть 3 способа воображения. Первое – это агглютинация, это соединение любых качеств, свойств человека или любого другого предмета. Например, есть в сказках кинотавры, да? Или избушка на курьих ножках. То есть несопоставительные предметы лошадь и человека, да? Или курицы, или избушки. Второе – это акцентирование, это выделение в имеющемся образе какой-либо части. Это чаще всего используется в карикатурах, то есть в комедийных персонажах, да, или в шаржах. Третье – это типизация. Это самый сложный творческий прием. На их основе создается образ, какой-либо образ. Чаще всего этот прием используется писателями. И воображение очень тесно связано с мышлением, да? Мы сначала думаем, да, об этом, воображаем и осуществляем, так скажем. Спасибо. У вас есть вопросы? Также воображение способствует, то есть нам жить краше, да, так скажем, улучшить нашу жизнь, дополнять. Воображение очень тесно связано с мышлением, то есть с помощью воображения мы можем улучшить жизнь. То есть, так скажем, мысли материальны, да? Мы можем с помощью воображения как-то изменить нашу жизнь в лучшую сторону. То есть планировать, мечтать, то есть мечтать и как бы к этому идти. Все, спасибо. Спасибо большое. Спасибо, девочки. Уважаемые студенты, во время уроков мы с вами, конечно, заполнили вагоны нашего паровозика. И наш паровозик, конечно, он доволен, и он поехал полным знанием, и, конечно, везет эти знания новым ученикам. Да? То есть, в принципе, мы заполнили все таблицы знания в себе. И как бы еще раз я хочу пробежаться со всеми с вами. То есть, внимание – это что? Внимание – это направленность и сосредоточенность нашего сознания на определенном объекте. То есть мы как бы определенно направляем свое внимание. Да? Это необходимое условие качественного выполнения любой нашей деятельности. Итак, следующее.
Что такое ощущение? Ощущение, значит, это чувственное отображение в объективном реальности. То, что мы уже отображаем, и то, что мы можем анализировать, чувствуя это со внешней или же внутренней части, то есть ощущений. Да? Третье. Восприятие. Что такое восприятие? Это то, что вы уже сказали, это отражение человеком предмета, явлений или каких-то еще в целом при непосредственном воздействии, которое влияет на наши органы чувств. Да? Также, что такое память? Память – это то, что наше запоминающее, наше сохранение информации, с помощью чего мы воспроизводим, делимся и так далее. Да? Также мышление. Мышление – это высшая форма нашей жизнедеятельности, познавательной деятельности человека, которая позволяет нам что-то сделать, делиться, получать информацию, чтобы раскрашивать окружающую среду и, конечно же, узнавать с помощью связей с отношениями между другими и так далее. Да? И, конечно же, воображение – это что? Воображение – это психический процесс, который создается в нашем форме образа чего-то, который мы желаем, хотим, мечтаем и так далее. Правильно? И вот, уважаемые студенты, в начале урока мы с вами все нарисовали дерево ожидания, правильно? И во время уроков мы все с вами поделились, презентовали свои знания. Уважаемые студенты, я вам сейчас передам карточки, необходимые, которые плоды наших знаний. И таким образом, что вы получили от занятий, сегодняшних занятий, да? Пожалуйста, поделитесь. Если у вас есть карточки, напишите себе. Вот карточки, каждый по одному, да? И делитесь своими карточками. То есть, что получили от сегодняшнего занятия, что вы с собой унесете, то есть багаж и чемодан знаний от сегодняшнего урока. Сегодняшняя наша тема, я еще раз пробежусь, была познавательные процессы, психического процесса, например, да, по дисциплине общей психологии. Что вы получили во время сегодняшнего урока? Вы здесь в ожидании записывали, что хотите извлечь для себя новые методы преподавания, изучение новых методиков для дальнейшей деятельности, да? Ожидаете узнавать новые методики в области познавать психологии, ознакомиться, получить информацию о путях реализации познавательных процессов, да? И как использовать познавательные процессы. И кто готов, давайте, можете давать. Можно несколько карточек? Можно, да, несколько карточек. И, конечно же, я вам дам такие карточки в конце урока. Это карточки для вас, для того, чтобы после урока можете просмыслить и ответить для себя, да, на сколько баллов вы себя оцениваете сегодняшнего урока, занятий. Вот, пожалуйста, можете давать. Ага. Я предоставляю возможность вам самим себя оценить, да? На сколько баллов вы себя оцениваете, как вы думаете, уважаемые будущие коллеги в области общеобразовательного процесса? Угу. Если у вас все, вы можете уже карточки давать. Угу. Передавайте. То есть, что вы получили? Угу. Вот здесь оговаривается. Я узнала о видах, свойствах и функциях познавательных процессов. Спасибо. Мы это уже сюда ведем, потому что это плоды наши, да? В низкий уровень. Правила взаимосвязи познавательных процессов с педагогикой и психологикой. Спасибо. Следующее. Так, углубленное знание, понятие о познавательных процессах. Я узнала много нового и обширила свой кругозор, извлекла способы методы преподавания. И новая методика преподавания с применением новых технологий. Угу. Применение базовых знаний о познавательных процессах в своей учебной деятельности и в деятельности преподавания. Я получил, как надо работать с детьми. Вот, самое главное, да? Так, укрепила знания о познавательных процессах, очень хорошо запомнила познавательный процесс воображения. Угу. Так, укрепила знания о ПП, познавательных процессов, осуществление это на практике размышления о всех видах познавательных процессов. Так, углубленное понятие о
познавательных процессов, понятия познавательных процессов, методы познавательных процессов, конечно же, узнала о видах, связях, свойствах и роль познавательных процессов и так далее. Еще есть, да? В принципе, все, да? В принципе, все. Молодцы. И я бы в конце от вас ожидаю ваши оценки, уважаемые студенты. На сколько баллов вы сегодня себя оцениваете? И понравился ли вам сегодняшний урок? Как будете ли использовать? Ага, Алия. Спасибо вам за урок. Урок был очень интересный. Мы все внимательно слушали и старались как можно больше отвечать. Вопрос, на сколько баллов я себя оценила, я поставила себе оценку 4 с плюсом. 5 я не смогла поставить, но свою тему воображения я очень хорошо знала, но когда я вышла, я не смогла точно и сконцентрировав свое внимание, рассказать свою тему более конкретно. Да. Ага, спасибо. На 4 тогда, спасибо. Да. Я ставлю. Следующий. Там еще плюс есть. Плюс, 4 плюса, не забыл. Ага, следующий. Айпери. Я сегодня оцениваю себя на 4, потому что неактивно участвовала, как обычно. Ага, как обычно, просто неактивно участвовала. Николай? 4. Угу. Дилхушбек? 4. Исмаилджанова? 4. Намуна? Я сегодня могу себе поставить 4 балла. Насчет урока, урок был очень насыщенным, полезным, и много нового мы для себя получили. Спасибо. Касымова? Я согласна с тобой насчет того, что урок был очень насыщенным. Благодаря вашей презентации мы увидели, что мы тоже в дальнейшем можем проводить такие деревья, использовать плакаты. Методы. Да, вот даже на примере вашего урока сделали для себя выводы, как правильно проводить такие объемные уроки, так как это очень обширная тема, но за такое маленькое время мы смогли рассмотреть все познавательные процессы. Что касается оценки, я себе поставлю 4, потому что некоторые моменты были упущены, так как это действительно обширная тема, и теперь нам предстоит дома еще раз с ней работать над работой собой. Ага. Еще? Желающие есть? Я тоже поставила свое 4. Думаю, я не смогла в полной мере выразить свои мысли. Спасибо. Все? Я оценил, уважаемые студенты. Спасибо всем. На этом наш урок заканчивается. Я думаю, что наши вот эти сегодняшние темы по познавательным процессам вы будете использовать в своей дальнейшей жизнедеятельности общеобразовательной программы. Спасибо.